Всем привет, ребята! Сегодня мы будем делать камбэки, ну или не будем делать в игре Standoff 2 в карте гонка обморожения. Пошли! Больной я весь. Ой, блин. Болеть никому не советую. Пошлите. Во всех мочить. Ну или нам попадется как бы про. Ну я не знаю. А я такой. Не очень про, конечно. Уже видно, да? Ой, блин. Извините за плохую игру меня. Опа! Клиентик тут подоспел у нас. Тихо, братанчик. Не суетись мне тут. Ах ты, кашка. Опа, опа, опа. Так, ты просто. Ой, блин, сам себя убил. Да блин, ну что это? Это какашка. Тенге. Так я уже, это петух же, да, по-моему. Так, вот сейчас все на снежки перейдут, и начнется тут дурдом. Вообще тут сейчас такое будет. Ой, блин. Я каждую секунду должен кашлять, либо высморкиваться. Мне кажется, весь ролик посвящен моему кашлю. Ё, откуда, блин, у него защита была? Тихо. Ну, конечно, у него защита была. Ну, да. Ну, хотя бы не читательная. Правильно. Тенге! Здорово всем! Здорово, пацаны! Ах ты, какашка. Я думаю, тебя накакалось, честно. А я уже на калашникове. По-моему, да? Ой-ой-ой! Блин, в нем отдача вообще. Опа, что это у нас? Ах ты, со спины! Со спины мы тут кусаемся, да? Как я вижу. Ой. Так это лидер, нет? А, нет. Ну и хорошо. Да? Тихо. Фух. А я испугался. Так, кто это у меня там? Блин, вообще нубас я. Вообще нуб. Ай, господи. Так, где, ну подниму я еще более-менее. Но не профессионал. Ну не прям дигл-мастер. Если честно быть. Так, все, следующее, по-моему, вот этот
сладкий посох Деда Мороза будет, да, вот эта карамелька. О. Да, что у меня такой ник? Только, блин. Ой, блин, дядя Сережа. Не спалил. Знаешь, что ангелы не спят, они смотрят на тебя. Песня про Лизагуба. Если любишь детей, мы сломаем тебе жизнь. Вот, если что, мой ID, можете поиграть вместе со мной. Всем пока.